Вы смотрите новости на БТБ. Доброе утро. Заседание трехсторонней контактной группы должно быть проведено незамедлительно для решения неотложных гуманитарных проблем жителей Донбасса, а именно поставок продуктов питания, медикаментов, обеспечения теплом и энергоносителями, заявил президент Украины Петр Порошенко во время телефонного разговора с государственным секретарем США Джоном Керри. Петр Порошенко также отметил, что англоязычная, ориентированная на реформы и мировые рынки члены нового правительства Украины способны обеспечить имплементацию соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. Джон Керри, в свою очередь, поздравил Украину с формированием нового правительства, в составе которого есть опытные реформаторы. За минувшие сутки боевики обстреляли позиции сил АТО 45 раз. Банды террористов открывали артиллерийский, минометный огонь и стрельбу из градов. Под обстрелы попали полтора десятка городов и сел Донецкой и Луганской областей. В результате пострадали двое мирных жителей Донбасса. В районе Донецкого аэропорта наши военные продолжают отражать атаки террористов. Накануне отбили очередную попытку нападения. Артиллеристы сил то за сутки нанесли 21 ответный огневой удар по скоплениям живой силы и техники боевиков, сообщают в пресс-центре операции. За последние сутки количество нарушений перемирия на Донбассе значительно увеличилось. Об этом говорится в отчете мониторинговой миссии ОБСЕ, опубликованном в пятницу. По данным Совместного центра по контролю и координации в Дебальцево, за сутки режим прекращения огня был нарушен 110 раз. Наблюдатели также заявили, что с 8 часов утра 3 декабря в аэропорту Донецка перемирия не соблюдалось. Постоянно фиксировались выстрелы из артиллерии и реактивных систем залпового огня в сторону аэропорта. На Донбассе необходимо реальное двустороннее перемирие, а то, что сейчас происходит в Донецкой и Луганской областях, некое гибридное перемирие, когда террористы регулярно нарушают режим прекращения огня таким заявлением на встрече министра иностранных дел стран-участниц ОБСЕ в швейцарском Базеле выступил глава украинского МИД Павел Климкин. Ситуация может улучшиться после нового раунда переговоров с участниками конфликта. Дипломат подтвердил, что идет подготовка к встрече по перемирию в Украине в так называемом минском формате. Мы уже взяли на себя ряд обязательств, в том числе по Минским соглашениям от 5 и 9 сентября. Это соответствует логике мирного плана президента Украины. Реальный мир ⁇ вот что нам надо не слова, а поступки. Мы должны сделать все для прекращения огня. Террористы ежедневно обстреливают наши позиции 30-40 раз. У нас каждый день гибнут люди. Точную дату новой трехсторонней встречи я назвать пока не могу. Мы видим отсутствие желания у террористов в Донецке и Луганске. Мы очень надеемся провести эту встречу на следующей неделе. День тишины, объявленный на 9 декабря, станет лакмусовой бумажкой, чтобы понять, кто и насколько готов выполнять минские договоренности. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Тогда станет ясно, готовы ли боевики прекратить огонь. На это первый пункт минских соглашений. Андрей Лысенко подчеркнул, украинская сторона сделала все, чтобы день тишины состоялся. Напомню, в четверг в ходе совещания президента Украины Петра Порошенко с руководителями силовых ведомств были определены меры по обеспечению его выполнения минских договоренностей в отношении Дня тишины, который назначен на 9 декабря. Количество волонтеров в Украине возрастает с каждым годом. Об этом свидетельствуют результаты опроса одного из авторитетных агентств. По данным исследования, почти четверть украинцев занимается волонтерством. Подробности о волонтерском движении в стране узнавала Вероника Сыктым. Программа развития ООН в Украине заказала исследование волонтерского движения в нашей стране. Опрос проводили с 20 по 26 ноября. По данным опроса, 23% украинцев имели опыт волонтерства. 9% начали им заниматься с этого года. Основное направление деятельности добровольцев – помощь украинской армии и раненым. Этому посвятили свое время три четверти опрошенных. Большинство помогает самостоятельно, без участия в конкретных проектах. Если посмотреть, как технично украинские граждане занимались волонтерством, то 67 процентов занимались волонтерством самостоятельно. То есть они чаще всего не были привязаны к какой-то конкретной организации. 5 процентов исполняли волонтерскую работу в рамках образовательных учреждений. Также были волонтерские действия в пределах религиозных организаций. Волонтерством в Украине занимаются каждый четвертый. Но, по словам координатора системы ООН Нила Бокера, эту цифру можно увеличить, уделив больше внимания волонтерскому движению. В первую очередь роль волонтерства в Украине необходимо сделать более явной. Украина столкнулась с серьезными проблемами. Военные действия на Востоке со всеми последствиями, переселение людей, экономические потери. Также есть угроза разделения общества. Поэтому важно, чтобы граждане понимали, что их будущее в единой и сильной Украине. Не только взрослое население в Украине занимается волонтерством, ведь делать добрые дела хотят и дети. Для них создают специальные волонтерские отряды. Волонтерские отряды состоят из учеников и студентов высших учебных заведений и членов наших партнерских общественных негосударственных организаций. Из основных наших мероприятий, о которых стоит упомянуть, являются постоянно действующие игровые программы для детей вынужденных переселенцев, постоянные консультации экспертов, как психологов и юристов. Эксперты уверены, что с каждым годом количество украинцев-волонтеров будет возрастать, ведь объединение наций и помощь друг другу залог успешной единой страны. сектем Даниэль Косаковский, БТБ. Украина перечислила России авансовый платеж за декабрьскую поставку газа. Вчера «Нафтогаз Украины» перевел на счет «Газпрома» 378 миллионов долларов. Это предоплата за поставку миллиарда кубометров газа, сообщили в пресс-службе «Нафтогаза». Минэнергоугля Украины планируют вывозить из государственных шахт в зоне АТО за сутки до 50 тысяч тонн угля после реконструкции железной дороги в районе Дебальцева. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Владимир Демчишин. Министр ожидает, что разминирование и частичная реконструкция железной дороги может произойти в течение двух-трех дней. Украина планирует закупать уголь в Польше, об этом заявил посол этой страны в Украине Генрик Литвин. В то же время он уточнил, что больших контрактов пока не было, но есть договоренности для поставок польского угля региональным и локальным потребителям. Нацбанк утвердил положение о надзоре над платежными и расчетными э, системами, так называемые оверсайт. Это необходимо для приведения их деятельности к международным стандартам, а также для повышения надежности и эффективности систем. В соответствии с законодательством, объектами оверсайта в Украине являются платежные организации платежных системах, участники и члены, а также операторы услуг платежной инфраструктуры. Регулятор осуществляет оверсайт путем мониторинга и оценивания систем предоставления рекомендации рекомендаций и применения мер воздействия в случае нарушения ими законодательства. Дважды в год Нацбанк определяет системные и социально значимые платежные системы в Украине в соответствии с критериями, установленными в положении об оверсайте. Платежная организация обязана привести свою деятельность в соответствии с требованиями регулятора, прописанными в указанном документе. Сделать это необходимо в течение 120 календарных дней с даты вступления в силу постановления правления НБУ об утверждении положения в оверсайте. Отметим, что документ начал работать с 3 декабря. Также с целью повышения прозрачности деятельности платежных систем в Украине и защиты прав потребителей. Платежная организация платежных систем обязана обнародовать на своем официальном сайте и регулярно обновлять информацию, в частности, о регистрации платежной системы в реестре платежных систем, об услугах, предоставляемых пользователями и их стоимости. Россия не заинтересована в финансовом сближении с так называемыми ДНР и ЛНР и не хочет переводить их на рубль. Такие сигналы все чаще поступают из Москвы. Вести рубль официально на территориях подконтрольных боевикам сложно по ряду причин. В самопровозглашенных республиках нет центровой миссии денег, а значит их придется ввозить из-за рубежа. Кроме того, там придется открывать филиал Центробанка России, создание которого будет означать открытую к Экономическую интервенцию со стороны России. Ну а Банк России рассчитывает выпустить инфраструктурные облигации для сбора средств на строительство Керченского моста. Об этом сообщил первый заместитель председателя Центробанка Сергей Швецов. По его словам, покупателями облигаций смогут стать физические лица. Он также отметил, что при участии россиян расходы бюджета можно будет существенно сократить. Ранее руководитель Росавтодора сообщил, что для строительства Керченского моста будут привлекаться студенты разных курсов. Мраморная скульптура из Парфенона в Эрмитаже. Британский музей впервые в истории временно передал в другую страну один из экспонатов своей знаменитой коллекции греческих статуй мраморы лорда Эльгина. В начале 19 века дипломат вывез статую и барельефы в Англию. Греция считает, что он их украл и неоднократно требовала вернуть изваяние. Лондон пока глух. Теперь же статуя речного бога Илиоса до середины января будет находиться в Петербургском Эрмитаже. Это своеобразный подарок британцев к 250-летию музея. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь на нашем канале и до встречи.